Добрый день, меня зовут Гладкова Анастасия, и я являюсь сотрудником компании SoftUnion. В данном ролике я хочу вам рассказать, как загрузить адресный классификатор Камин версии 3.0. Для того, чтобы загрузить адресный классификатор, нам необходимо скачать его файлы. Под данным видео вы найдете ссылку, перейдя по которой у вас откроется вот такая вот страница с перечнем всех регионов России. Мы выбираем из этого перечня. Я выбрала наш регион Белгородский, и я взяла Орловскую область. Из закачанных файлов я переместила данные файлы адресного классификатора в отдельную папку. И теперь мы открываем непосредственно программу, нажимаем «Операции», выбираем «Обработку» и здесь выбираем адреса. В открывшемся окне мы ставим галочку «Индексировать по выбранным регионам». По гиперссылке ставим галочки «Белгородская область» и «Орловская область», то есть те файлы, которые мы закачали. Нажимаем «Ок» и нажимаем кнопку «Переиндексировать файлы». Внизу вы видите прогресс, то есть что у нас загружается, и ждем, когда у нас появится сообщение о том, что файлы адресного классификатора проиндексированы. Итак, мы видим, что у нас появилось сообщение: создание индексных файлов завершено, прогресс у нас достигнул 100%, значит адресный классификатор у нас загружен. Если у вас еще остались какие-то вопросы, вы можете их задать под этим видеороликом.